Короче, привет! Я вот сейчас от мамы выбралась и вот сейчас иду за Настей. Сейчас я к ней зайду. Вот. Это надо будет подниматься аж на четвертый этаж. Ну, вы помните, мы уже как-то с вами ходили. Поэтому я сейчас выпираюсь. Вот видите, у нас тут вот дождик только что пройти прошел. Вот. Я ходила в магазин, попала под дождь. Попала под дождь, но слава богу. Пришла домой, высушилась. И вот сейчас. Мы вот аппарат теперь вот сейчас вы идти к Насте. вот иду сейчас вот смотрите вон мне надо идти вон в тот дальний подъезд вот сейчас покажу какой. вот в этот самый дальний вот вот этот вот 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 вот, вот этот вот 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 этот вот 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 вот, вот в него идем, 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 идем. Сегодня у меня хорошее настроение. Потому что я сегодня за компьютером довольно сидела, не только за компьютером, на планшете еще сидела сегодня из телефона. Настроение сегодня вот нормальное. Сейчас вот я почти подошла. Сейчас позвоним Насте в домофон. Вот смотри, сейчас тут будут крики, наверное. Можете посмотреть. Посмотрите сейчас.

все, вот поднимаемся. Кристины, блин, Крыхтин, Кристина, это наш одноклассник. Он вообще какой-то неадекватный. Так, вот поднимаемся. Я тут на днях себе телефон раздолбала. Вот посмотрите. Мало того, что от него стилус вывалился, вот. Вот тут вот он должен быть. Так тут еще вот и кусочек отвалился. Так. Так что вообще жопа полная. А вот все, поднимаемся, поднялись к Насте. Сейчас стучусь. Нет, помоши ручкой.